Жаль, ароматы нельзя передавать. Сидеть возле костра, греться его теплом, жарить сосисочки, а рядом слушать шум моря, это, конечно, прекрасно. И мы нашли такое место на одном из пляжей, и здесь уже были угли, то есть понятно, что здесь уже кто-то дрова собирал, жег костер. Но я подумала, что нужен мангал. Дорогие мои подписчики, зрители, друзья, посоветуйте, какой купить мангал, желательно переносной, компактный, легкий, который можно было бы брать с собой куда-нибудь на пляж и делать такой вот формат пикника, потому что это очень здорово. Сейчас сижу на пляже, жду, когда дожарятся сосиски, и просто ловлю волны кайфа. До встречи в следующих видео. Если вы мне посоветуете что-то классное, обязательно закажу это и потом сделаю обзор. Хорошо, дорогая. До встречи в следующих видео. Пока-пока.